Всем привет! Гирлянда занавес фьюга. Покупала ее в светофоре. 72 лампочки, 8 режимов. Прозрачность нити. Так написано, видите, не нагревается. Ну вот 1,8 она вот так получается. Сейчас мы посмотрим. Я ее повешаю. Как она выглядит. Многие не знают, как ее вешать, да? Сколько вот я уже делала обзоров, говорят, что не объясняю, что делать дальше. Вот это вот надо будет все раскрутить, вот эту вот штучку, именно конкретно эту. Эти не надо ничего снимать. Вот эти, видите, закрепки. Ничего это не снимайте, иначе она у вас вообще вся разберется. Раскручивать только вот эти вот. Что надо раскручивать конкретно, вот эти вот не снимать. Видите, вот эти закрепки. Их убирать не надо, не состригать ни ножницами, ничем. Вот сколько пишете, я все это состригла, то есть девушка какая-то писала, и у нее вся она рассыпалась, она ее повешать не смогла. В итоге, раз вы ее растригли, значит, надо вам опять снова такие покупать хомуты и заделывать все. Я раскрутила вот так вот, видите, все, больше ничего такого не делала. Все, остальное я вот эти вот буду разматывать, когда уже повешаю. Просто чисто надо только размотать ее. Вот видите, она закручена. Вот каждую нужно просто размотать руками. Ничего здесь срезать не надо ножницами. И все, и повешаете. Вешать на что? Еще вопрос был. На что вы вешаете? Вот видите, какие у меня здесь вот крепления есть. Вот такие вот. И на них я и вешаю. Если у вас такого ничего нету, ну придумывайте. Купите хомуты какие-нибудь такие длинные, будете поджимать. Или на что-то еще, или на веревочки на какие-нибудь. Ну я не знаю. Это вы думаете, какая у вас гордина. На то и будете вешать. Итак, вот повешала уже гирлянду. Так она смотрится. Ну, она не длинная, получается, вот до сюда вот достает. Вот такая вот гирлянда. Тут 8 получается режимов. Плохо то, что здесь вот коротенький шнур. Ну, как вот и было раньше у нас тоже. Тут первый режим. Сейчас вот, чтобы достать, надо вот сюда аж на мне залезть, ребята. Не так все просто. Вот где она здесь переключается? У меня где-то тут вот прям далеко она у меня. Вот. Это вот режим еще. Там следующий. Это спокойный. Все мигает. Сейчас мы спокойно сделаем. Вот. Ну, вот так получилось. Красиво смотрится. Мне понравилась гирлянда. Думаю, и вам понравилось. Всем пока-пока.